Ворог розширює плацдарм на Сумщині. Окупанти не застосовують техніку, що цікаво, а діють навпаки малими штурмовими групами в невеликій операційній зоні. Пане Романе, що це означає простими словами? Якби ви оцінили ту ситуацію, яка складається нині на Сумщині, наскільки коректно говорити, що ворог намагається прорватися до сум, до саме до міста Сум, бо була інформація про 22 кілометри і. питання, насколько нам вдасться остановить цей наступ ворога найближчим часом. Да они боятся городов, как э, черт Ладана. Но какие суммы? Боятся они к городам подходить. Они прекрасно понимают, если заходят в городские постройки, мы их там разматываем, они потеряют там тысячами. Одну улицу, за одну улицу какую-нибудь, даже иногда за, один, за одну высотку россияне э, кладут от роты до двух батальонов. Они это прекрасно понимают. Вот они когда зашли в Торецкий, Часовьяр, вспоминайте, еще в прошлом году, а то и в позапрошлом, ну и сильно продвинулись. В прошлом году, уже больше года назад, зашли в Волчанский, завязли в Волчанский. Выйти оттуда не могут. Они боятся этих городов. Они подошли к Покровску, боятся в Покров заходить, потому что прекрасно понимают, что будет та же самая картина, как и в Торецкий, в Часовьяре и в Волчанске в том числе. Они будут пытаться обходить по полям малыми тактическими группами, так точно, именно такими, в режиме тактического просачивания э, с попыткой определенного под поддержки авиации, особенно самое интересное, не используют сейчас вот такую пару, авиация поддерживает малые тактические группы, то есть и сброс кабов, и иногда подходят вертушки, подходят э, сушки, э, причем э, тактические Су-25, Су-24, в основном Су-25, то есть пытаются малые тактические группы просунуть на нашу территорию или, по крайней мере, продавить некоторые наши позиции, чтобы потом по ним эти, малые, эти группы могли просочиться в более глубокий тыл. Вот такой механизм сейчас используется. Авиация и малые тактические группы. Потому надо и противодействовать, естественно. Так сказать, авиацией противодействовать только средствами поражения. Ну, другого ничего не придумаешь то есть зенитно-ракетные комплексы какого-то уровня, авиации, то же самое. Ну а малым тактическим группам, механизмами, особенно в режиме обороны, то есть достаточное количество мин, они должны быть, противопехотные мины, дистанционное минирование должно быть, в конце концов, это вопросы к Министерству обороны. Ну и FPV-дронами. Сейчас, я думаю, в ближайшее время наладится управление процессами вдоль всей линии фронта, Мадяра назначили руководителем сил беспилотных систем, ну, поверьте, у Мадяра все там налажено. Он сейчас масштабирует свои механизмы управления на, на, на все полторы-две тысячи километров фронта, и малые тактические группы канут в БОЗе, как они канули в БОЗе в той зоне, килл-зоне, которую организовала бригада Мадяра на участках, за которые он отвечает. Аннормане, на останок не можна спитати про Херсон будівля обласної державної адміністрації. Російські військові її повністю зруйнували. Два удари авіабомбами, кабами цілеспрямовані спрямовані удари не випадкові. Очевидно, що жодної військової мети в цьому не було це відвертий тероризм, бо як жартують в нас центр прийняття рішень зовсім не там, і людей там довгий період немає. Це відкрита інформація, це не таємна, пане Романе. Що ви можете сказати про цей Тероризм, навіщо? Для чого? Яка логіка цих авіодарів? Кілька кабів саме в пусту будівлю? Для чого? И тут ваш комментарий потребен. Ну, это не терроризм, это идиотизм. Ну, тут другого ж ничего нельзя сказать. И здесь нужна аналитика психотерапевта, скорее всего. А, к Путину это или, допустим, к какому-то из генералов, которые принимали решение. То есть здесь где-то где проблема именно психики, а не более того. Понятно, что ни, ни в одной нашей в государственной структуре ничего уже нет, Рассредоточенные механизмы, переведены в электронный режим, максимально ушли от определенных точек применения, возможного применения средств поражения. Ну, то есть это все понятно, все, все, все понятно в этом смысле. Значит, здесь проблемы с психикой конкретно. Психикой Путина, психикой генералов или психикой российского общества, которым надо, может быть, вот такая фотография в качестве какого-то действия, по крайней мере. Ну, бывают иногда запросы людей психически ненормальных по, на разные эффектные вещи. Ну, вот они, вот россияне могут предоставить, вернее, имеется в виду, Путин может предоставить россиянам такого рода кадры. Ну, вот пусть посмотрят. Посмотрит. Но это, честно скажу, это не к военному аналитику, это больше все-таки к психотерапевту, это клиника. Це вже клиническая картина, пане Романе. Абсолютно з вами погоджуємося, Що тут питання до психіатра, і очевидно, коли знищують твої літаки стратегічні бомбардувальники, а ти у відповідь гринуєш просто будівлю. Про яку відомо публічно, що там довгий період вже нікого нема. Тож питання залишається риторичним. Пане Романе, дякую вам за цю розмову, дякую за вашу аналітику, за вашу чітку позицію. Роман Світан, льотчик інструктор полковник запасу Української армії, традиційно щодня відповідає на найголовніше питання. З вами був Владислав Соловйов. Друзі, прямо зараз. Ставте цьому відео лайк, пишіть свої коментарі щодо тих тем, які ми обговорювали. Це дуже важливо. Чи вдарить на вашу думку Арішникам Путін по Україні найближчі доби? Чи світ очікувати таких ударів? Що ви думаєте про дзвінок Трампа і Путіна та удар по Херсону? Все прямо зараз під цим відео залишайте. Не забувайте і про підписку. Та побачимось в ефірі на 24-му.